вчера в Сибири открыт памятник песни. Песни, мы все ее знаем, и мы сегодня подарим вам эту песню. Я думал, что это просто такой поэтический образ. Оказалось, что реальная история. 18 ребят приняли бой, фактически с моторизированным полком фашистским было 1500 немцев. Когда пришла подмога, они все лежали в окопах. Все убиты. Начали хоронить, один оказался живой. Вылечился в госпитале, прошел всю войну, возвратился в Сибирь, в свой родной город, и жил там. Именно эта история стала поводом для написания поэтом Михаилом Матусовским и Евгением Басманом песни «На безымянной высоте». Thank you.
часто снятся все ребята. Друзья мои военных, да нет, земля-то наша в три нагата. Сосна сгоревшая на дне, как будто в дом я вместе с ними стою на огненном черте. У незнакомого поселка на земля в высоте. У незнакомого поселка на земля в высоте.